Тили-тили-ти-тили-ли-тили-ли-ли. Давай сегодня поговорим про зависимости. Они вот настолько разнообразные. Само слово «зависимость» – это зависание на чем-то. На чем человек завис. Начиная от наркотиков, алкоголя, заканчивая мужчинами, опять-таки, и заканчивая ложью, виной, обидой, депрессиями и так далее. Все разновидности вот зависаний, которые снаружи проявлены. И они же все видны внутри, в психике человека. Они все проявлены на уровне сути человека. Так они все проявлены, и они все бьют, по сути. Да. Именно вот именно они внутри разрушают человека. Вот смотри, не так давно попадал ролик, сколько из известных артистов вышли из наркотической зависимости, типа вышли, где либо вот они, как Стас Пьеха, признаются сами, либо их там публично показывают и говорят там в перечне артистов, ну да, что побороли. У них было это, да, это побороли. Разные. Но ты знаешь, я когда смотрю и вижу, что человек, ну даже когда он сам говорит, даже когда он борется, я понимаю, что можно совершить насилие над собой и силовым методом, там, например, отказаться, сломать себя, пойти в другую жизнь целенаправленно. Но на уровне сути ты же этого не уберешь. Сам человек этого убрать не может. Да. Если, и более того, если ты силовым образом пошел, то и эта информация у тебя на уровне сути твоей, внутри, в твоем внутреннем мире она остается, то в следующей жизни она снова будет, и снова, и снова. И тебя постоянно тянуть будет, и ты будешь постоянно в войне с собой, ты постоянно будешь в борьбе с собой. Но понимаешь, вот когда мы говорим о следующей жизни, человека это вообще не трогает. Потому что человек воспринимает вот это следующая жизнь, да со мной хоть там что хочешь, да? А ведь на самом деле это говорит лишь о том, что ты в этой жизни до конца своих дней будешь в зависимости. Ну да, вот тебя надо контролировать. У тебя все будет поставлено на то, чтобы ты нигде не там, если алкоголь не выпил или там не понюхал или еще что-то. Да, видишь, как Стас Пьеха, он, например, сейчас, если раньше мы слышали о нем, да, ну, что там даже мать его там говорили, и сама Пьеха говорила, то теперь он сам признает, что он не вышел. Даже сейчас он еще, он борется, постоянно борется. И именно поэтому, вот как я считаю, что ну, как я чувствую, он сейчас именно поэтому уже и сам начал про это говорить открыто, что я до сих пор нахожусь в зависимости и борюсь с этим, да, лишь только для того, что он, то есть, уже вышел, думает, ну, может быть, я хоть таким способом, что я откроюсь, я себя как-то удержу, понимаешь? То есть человек через борьбу, он все время борется с собой, борется, Ну, видишь, подсознание же не просто так организовало эту всю тему. Оно организовало, чтобы тебя любым способом запихнуть к себе. Какая разница, оно тебя будет возвращать к себе через наркотическую зависимость или через, там, например, лежачее состояние? Суть останется зависимость, да. Вариант лишь для подсознания. Подсознание не чувствует боли, но это единственный механизм, который у него есть для того, чтобы управлять этой ходилкой-стрелялкой. В случае зависимости это зависшая ходилка-стрелялка, и подсознанию она вообще тогда не интересна. И самое интересное, что перезагрузка не приводит к новому результату. Вот в чем проблема. И поэтому здесь и причинение боли, и сокращение жизни, и так далее. Это все не имеет результата. И здесь вообще на кон ставится, будешь ли ты играть в этой игре под названием «Жизнь». То есть, когда вот это зависание остается, тут глобально надо подходить. Потому что, когда вот, например, ну вот сегодняшний случай, ну, лгал себе, да, ну, конкретно ложь, изворотливость, безответственность, и все, и подсознание просто взяло и треснуло, и уложило. Да. Вот ты срал на мир, на людей, ты воровал, ты смотрел в глаза при этом. Ну вот теперь ты срешь под себя. Да. И полежи и подумай. И либо ты осознаешь, и тогда у тебя быстро подсознание отступает, говорит, ну ладно, процесс пошел, тогда ты поднимешься. А если ты не осознаешь, то тебе только диагнозы будут наращиваться. А так они пойдут на облегчение. Вот и все. Это все настолько очевидно. Нету того, чтобы ты лег, если ты не нагадил. Гадишь – имеешь. Не осознаешь. Гадишь, не убираешься. Да. Осознаешь, не имеешь. Да? А зависание – это когда с болезнью.
А когда с зависимостью, то идет зависание, идет повторение, идет циклическая ошибка. Кстати, в книге «Иллюзиониста» я как раз сегодня эти блоки вычитывала. Это те моменты, где мы с тобой проходили именно как в потоке сознания. Разжигаются эти завихрения, пузыри там и так далее. И какие из них откладываются на потом, какие из них сразу идут в работу, какие там и религиям свое место отвели. Там интересная тема, но она именно идет на уровне чувств и на уровне процессов психических. А потом это все уже кладется на то, что мы видим в реальности. Но с зависимостью, например, наркотической или алкоголизмом, я бы однозначно человека отправляла в инфодайвинг. Тут без вариантов, потому что только выйдя на этот уровень, можно убрать эту информацию. По-другому не получится. То есть надо прийти и отцепить эту резинку. Иначе, если резинка зацепилась за пенек, все, это конец игры. Да, согласна. Эта игра уже конечна. И это факт. Согласна. С зависимостью, да, только сюда. Инфодайвинг. Точно так же, как в зависимости, например, от мужчин, у женщин. Да. Ведь такая же игра и будет циклически играться до тупения. Одинаково. Да. И даже в одной жизни там 3-5 браков, и они все однотипные по одному. Ты будешь просто, потому что зависимость – это циклическая ошибка. Цикличность. Пока ты из этой цикличности не выйдешь, пока тебе уже не надоест бегать по этому колесу, как белке или как хомячку. Самое интересное, что мы это расписывали на уровне сознания, что выйти без осознания нереально вообще. То есть, пока ты не проснешься. Пока не проснешься. Пока ты не оживешь. Да. А теперь смотри. А для того, чтобы ты осознал и проснулся, да, надо вычистить психику. Да. Вычистить психику – это процесс, на самом деле, это интересный процесс, когда ты интересуешься собой, то есть и ты с интересом, с любовью и благодарностью с собой работаешь, как мы работали, да? Работа и консультация. Это процесс долгий. Этот процесс можно ускорить, почистить психику к нам на консультацию. Зачистив психику, услышав, еще самое главное, чтобы тело услышало. Услышав, да, услышав, и знаешь, вот что человеку дает возможность услышать, и то не всегда. Страх. Страх смерти. Это та пуга, или как сказать, ремешок тот, который... И то даже представь, насколько человек адаптировался, уже даже приспособился из лени и лжи к этому страху смерти, что даже здесь умудряется идти все равно своей дорогой, да, уперто, и не просыпаться, не разворачиваться к себе. Но есть единицы, которые действительно через страх смерти они вдруг резко разворачиваются. Это как люди там онкологичные, бывают такие случаи, да, потом как там из клинической смерти выходят тоже люди, тоже на них повлияло то есть и они другие становятся. Но при этом, знаешь, что наблюдала, кстати? Как-то я слушала, и получилось как-то несколько раз попадала на разные истории с клинической смертью, вернее, люди рассказывали, да, и я понимаю, человек, выйдя, он, прожив этот опыт, он рассказывает, как изменился, как он начал смотреть на мир. И я, понимаешь, вижу, человек услышал, увидел себя, но не понимает, что себя. И, это такая ошибка. И потом точно слушаю дальше и понимаю, человек из клинической смерти вышел, он чистый, да? Казалось бы, все, осознай, что это ты. Нет. И как только нет, программки опять коллективно пум-пум-пум, и он снова начинает вязнуть, и, теряет. Он либо уходит в религию сильно, как правило, очень сильно такой становится духовный, либо еще куда-то, ускользает от себя. Это я прям наблюдала. Главное не вернуться к себе. Смотри, тот же самый страх смерти, это любой страх. Он работает двояко на человека. Вообще проявлений глобально может быть больше в жизни, и психология описывает больше. Но если смотреть по психическим процессам, реально два проявления. Либо человек становится сильным, да, поднимается в этой жизни, либо человек
И размазывает: спасите меня, Да, спасите, да, спасите, да, спасите, спасите. Вот как только он побежал: спасите, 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 все, ты уже не спасен. Да. Ты уже убежал, и тебе в этой игре делать нечего. И поэтому он уходит из этой игры, но рождается новая игра его. Но в новом теле. В повторении. В другом теле. Вот это тот случай, когда вынос ответственности, и человек бежит по врачам, человек бежит по целителям, по экстрасенсам, по кому угодно. То есть он себе конкретно обрезает жизнь. Да. И при этом Кстати. сколько случаев, даже с той же самой онкологией, когда человек взял ответственность на себя, сменил полностью жизнь, сменил обстановку, уехал в другую страну жить, там в горы, свежий воздух, сам работа, все сам. И полностью изменил свою жизнь. И живет, и живет, и живет, и живет, а смерть все не наступает. Потому что для подсознания это новая жизнь, как в новом теле, только в этом теле. Только в этом теле. Да. И поэтому оно хлоп, и болезнь отключает. Да, потому что человек резко изменил все. Кстати, вспомнила про... Сегодня тоже читала, ты мне присылала переписку, как человек распыляет, обесценивает себя, когда он, как ты говоришь, начинает по бабкам, по врачам, по этому, да, то есть, и, ну, ты понимаешь, о ком я говорю. Казалось бы, уже все, вот нет, пошла к одним, к другим, к третьим, набирает мусора, и потом все равно пишет: помогите, нагрузилась я. Понимаешь, о ком я? Да, понимаешь, вот это тот момент, когда... Я считаю это положительным моментом, сразу оговорюсь. Вот люди приходят в инфодайинг. Казалось бы, приходят к себе. У меня, кстати, на каком-то этапе это вызывало вообще полное непонимание. Сейчас я это понимаю. До меня дошло, почему люди ведут себя именно так. Просто это не моя модель поведения. Вместо того, чтобы... Вот если ты отвечаешь за свою жизнь, я прихожу, там, например, тема, и мне надо углубиться, и я ищу вариантов, как это сделать, я не знаю, как это сделать, и мне где-то нужны подсказки, но углубляюсь-то я. Значит, что бы я первым делом делала? Я бы взяла книгу по чату мам, да, с осознаниями, озарениями и так далее. Потом я бы взяла, начала читать книги, чтобы у меня вообще процесс этот не прекращался, осознания, озарений. И там, где я бы не понимала бы как и что, я бы обратилась на консультацию, чтобы дать себе степень какую-то свободы. Конечно. Да? Я бы пошла на какие-то программы, обучающие те, которые я вижу, что они реально вот мне сейчас нужны, потому что я за эту тему зацепилась. Я бы действовала таким образом. И я каждый раз бы чувствовала себя и совершала действия по движению к себе вовнутрь. Плюс обязательно нашла по себе любимое дело, интерес, проявление и так далее. Без этого ну никак. А вместо этого смотри, что я вижу, как правило, у 90% людей. Это человек приходит и спасите, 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 помогите, это если он болеет. Читать я ничего не хочу, сделайте за меня. Или у вас дорого. Консультацию в лучшем случае да, а потом все остальное нет, я ж уже все, теперь сделайте за меня. То есть ответственность ни в одном пункте не берется на себя. И таким образом подсознание, оно четко сидит и ждет, когда звездануть. И оно же звезданет, потому что оно уже тебя сюда привело. У тебя уже есть возможность развернуться. Понимаешь? И вот эти все истории, когда человеку говоришь, что вот если ты пойдешь туда, то там яма, и ты в нее валишься, если ты будешь идти по этой дорожке. Человек идет, валивается, а потом пишет: ой, спасите, помогите, я в яме. А зачем ты туда шел? И я все время думала, что это про интеллект. Но чем больше я смотрю, тем больше понимаю, что нет. Автоматизм, он как раз-то направлен на развитие интеллекта человека. Направлен. Тогда, да, конечно. Он все делает для развития этого, интеллекта. Да. И работает программа. И человек не может разорвать эту программу, он не может разорвать этот автоматизм, когда у него полностью сформирован фильм. Пока у него не будет степени свободы, он разорвать этот фильм не может. Для этого нужна нереальная сила, либо же стиль жизни, вот такой вот, можно сказать, что у меня он был сформирован случайно. Но я же никогда не думаю, я всегда действую.
То есть сперва делаю, потом думаю, делаю, потом думаю. Все наоборот по жизни. И это давало свои плюшки, свои бонусы. Вот это единственное, что спасало, оно давало степень свободы за счет того, что ты даже когда ты делаешь, совершаешь ошибки, там тебе больно там, и так далее, ты все равно двигаешься. И тогда подсознание тебе дает вариант движения, хоть какую-то плюшку, возможность оно тебе дает. А здесь, получается, у человека даже нет вариантов возможностей. И при этом, если такому человеку вот просто тыкнуть его носом и сказать, вот возможность, бери, он не возьмет. Вот пример, самый пример. Посмотри, сколько сотен людей было зарегано у нас на курс по доллару. Да, да. Кто из новых, я про старых молчу, кто из новых воспользовался возможностью? Они Совсем даже не понимают, что пропустили. единицы. Так самое Через главное, годы дойдет. да, а самое главное, что пришли на тему, конкретную тему, и тут же лишили себя Тут этого. же лишили себя, да. И ты хочешь денег, но ты себе полностью их вычеркнул. Ты полностью, ты себя... То есть эту возможность ты взял и себя перечеркнул. Ну, так бывает. Так бывает. А у нас есть кайф наблюдать это все. Понимаешь? Потому что все равно благодарность тем, особенно благодарность тем, кто у нас в экспериментах участвует, что есть возможность наблюдать. Наблюдать вот эту панику, наблюдать вот этот вынос, этот побег от себя. Ведь при первой же возможности человек бежит от себя. Вот как только он получил оправдалку, вот опять-таки сегодня оправдалку, как только я могу прикрыться детьми, внуками и так далее, я залезу в их жизнь, только бы не заниматься собой. Только бы, да, не заниматься. Я буду нужна, вот я ж нужна всем. Всем нужна. А это барабанит программа «Я не нужна сама себе». Так, естественно. Но ты смотри, самое главное, что здесь ключевое. Я нужна всем, то есть я своим очень нужна. А как нужна? Заботиться о них. Ну, значит, для этого надо им всем болеть. Конечно. И создала их у того то-то, у того этого. Ай-яй-яй, смотрите, какая я. Какая я крутая. Я всем нужна, они все болеют. Да. Ну, так Я кто же поэтому это не врачу? могу к себе развернуться, и поэтому, девочки, я вас не понимаю. У меня не получается. Ну, конечно, потому что надо, чтобы все болели. Да, да. Тогда ты будешь нужна. Потому что ты не нужна сама себе. Потому что ты не делаешь тупо практику зеркала и не видишь в них свои зеркала. Блин, оно настолько просто, когда ты в каждом человеке видишь себя. Да. Это вот примитивизм на самом деле. Да, на самом деле это очень все простое. Настолько простое. Это как я не знаю, там, 1+1. Это вот просто очевидное, да, когда ты знаешь это все. То жизнь читается вот просто, она читается полностью, как будто ты живешь в книге, ну, образно, да. Мне сегодня понравился один момент, когда мой муж зашел на кухню и сказал, что на меня, что ну ты же иногда проявляешься как абориген, да, по поводу природы, погоды там и так далее. Вы там делаете природу, погоду. А у меня уже написано энное количество глав книги «Замужем за аборигеном». Я так ржать начала внутри, думаю, блин. А как зеркало пришло и говорит, ты забыла, пора писать книжку дальше. Ты увлеклась иллюзионистом. Да. А я знаю, что вот, я сегодня, когда ты мне там переслала переписку, я знаю, что увидела. Я увидела, как у человека, когда человек сам себе вдруг в какой-то момент он позволяет себе большую возможность, да? Вот большую возможность раз и позволяет себе. И позволив, знаешь, он на этой возможности, он как бы на ресурсе так какое-то время движется, а потом вот именно на этом ресурсе. Но в этот ресурс сам не входит его дальше раскрыть. Да? То есть но он движется как в воздушном шарике, а он начинает сдуваться. И вот он, когда начинает сдуваться, человек начинает идти натурально, как я говорю всегда, камнем вниз. Он начинает в себе возможности, то есть он хватает еще возможностей, но меньше.
меньше возможно. И что получается? Он себе, вместо того, что позволив себе большую возможность и взять и дальше пойти раскрыться, он вместо этого он закрывает ее. А закрывает парадокс тем, что он берет меньшую. Он не идет больше на большую. Он берет меньшую возможность, еще меньшую, еще. И он закрывает. Хлоп. Боль. Да. Это я об одной из мам. Да. Я вот это, когда прочитала и увидела вот именно это, причем та мама, которая, и я когда увидела вот этот камень вниз, то я понимаю, что вот берешь камень, подбрасываешь, да, лети, стань птицей, а он начинает, то есть он летит какое-то время, потом начинает падать, и, то есть вот опять надо хватать его, да, или он сам упадет и разобьется, хватать и снова подбрасывать. Представляешь? То есть вот надо вот этот процесс. Ну, видишь, вот я вначале начала, потом мысль упустила. Вот этот момент, когда человек отражается в себе подобном зеркале. И никак иначе. И если человек хочет отражаться в грязи, то это происходит потому, что он сам грязный. И он будет отражаться в грязи. И он тогда себе не может позволить другого. Если человек действительно двигается вперед, то зеркала будут меняться. И позволение будет меняться. Да. И ведь на самом деле самое сложное – это позволение себе. Мы говорим в психологии, сейчас я говорю мы как психология, мы говорим про позволение себе это про ценность себя. Но ценность себя мы можем быстро отработать. У нас на это есть офигенные психотехнические базы. И мы это давали людям. Это выстраивается и достаточно быстро. И все, что вот этой психологии самооценки, это все фуфел. Можно все сделать быстро, качественно, на результат. Но когда мы говорим про позволение себе, здесь больше надо говорить про веру в себя. Про веру, да. А вера в себя, она далеко за ценностью. Далеко. То есть, если я не верю в свою какую-то психическую способность там, вылечить или в свою психическую способность там, читать мысли, чувства другого человека и так далее, то есть вот быть в гармонии с этим. Если я не верю в свои определенные психические способности, то они у меня не могут быть проявлены. А они не могут быть проявлены, потому что у меня нет опыта. Конечно. А я не могу получить опыт, пока я не верю в себя. И таким образом, вот вся наша работа, которая была 6 лет с аутизмом, это мы учились верить в себя. Мы взломали эту систему, мы поверили на определенном уровне, на определенную часть психики, да. Сейчас идет следующий контур. Этот контур вообще сумасшедший, но мы понимаем, что как только мы его взломаем, мы дальше верим в себя, в свое расширение, и дальше будут новые способности. И новые, и так дальше. Но это как вода размывает песок, так мы размываем вот каждый контур. И как чистое сознание втекает и расширяется. При этом идет уплотнение сознания. Но это все про позволение себе быть вот таким, не аборигеном, да, или наоборот аборигеном в этом сумасшедшем обществе. Потому что сейчас сумасшествие, конечно, оно вот просто зашкаливающее, когда смотришь на все. Ну, здесь ходишь и ржешь просто. Реально каждый день. Но это все про позволение. И вот смотри, человек приходит, например, на платформу Submission, и здесь же все видны люди, которые пришли новые там и так далее. Кто был у нас на консультациях. И потом что начинается? Если ты грязный, ты увидишь в грязи, как тебе постучаться и предложат грязь. А кто-то постучится и предложит чистоту. А как ты определишь, что это? Потом мне пишут: о, меня измазали грязью. Подожди, ты в зеркале наконец-то увидел, что ты можешь помыться. И не важно, что там было. Важно, что ты увидел себя настоящим. В каждом. Абсолютно в каждом. Хочешь видеть себя? Види. А вот эти проявления, которые... есть проявления просто, которые
даже меня иногда в ступор ставят. То есть я считаю, что так стыдно себя вести, да. Но это по воспитанию моему. И тогда я сажусь и говорю: Наташа, вот у тебя сработала сейчас такая программа с детства, удали ее. Благодаря этому человеку ты увидела, что тебя в детстве ограничили. Так на самом деле благодарность каждому человеку, каждой ситуации. Когда ты осознаешь это как самого себя, да? А когда ты не осознаешь, что это программки, которые качаются как вот просто коллективное мгновенно заполнит, стоит только произнести, как я утром тебе рассказывала, да, начало фразы, ну такое вот, казалось бы, просто фразу произнес, а тут же приходит раз и приходит окончание такое, хлоп, программка прилетела. Как только ты завис. Да. Как только ты завис. Как только ты завис. Причем на сегодняшний день я четко осознаю, можно ставить равно между программой «я хитрая» равно «я бедная». Вот человек же наоборот. Я добуду, я хитрый, я всех обману, я получу, я то, я то. Аллах видит, когда ты сало жрешь. Вот я хитрый, это равно я бедная. Да. И никак иначе. Ты никогда не будешь богат, пока если ты не хитрый. осознаешь эту программу хитрости. А лень – это та же хитрость. Да. Лень – это та же ложь. Угу. А вот интерес и искренность тебя выталкивают совсем на другой уровень. Да. Но при этом смотри, как хитрость работает с ложью. Я вижу вот сейчас, ну ладно, звезда Илон Маск, да? Смотри, какой он хитрый. А ведь на самом деле его хитрым видишь ты. А я его вижу умным. А ты его видишь еще каким-то, а кто-то еще каким-то. Каждый видит свою. Каждый видит свою сторону. Да, да. И поэтому, когда мне говорят: да посмотри, он же хитрый, а он богатый. Это ты его видишь хитрым. А я его вижу умным. А я вижу, что он в интересе валит. Знаешь, это как... Это мы думаем, что мы его видим таким, а мы его видим себя. А мы видим себя, и мы видим на самом деле то, куда наше внимание цепляется. Да. Вот именно это. А цепляет, как правило, то, что у нас внутри цепляет. То есть для нас важно. Да. Но только мы связываем это с этим человеком, а на самом деле надо связывать с собой. Да. Да, и просто, да, оно можно, знаешь, как можно зацепиться за чужое мнение, вот сказать, допустим, кто-то сказал, этот Илон там хитрый, да, и ты можешь благодаря этому человеку зацепиться за эту хитрость и начать, то есть ты предал себя в этот момент, допустим, ты видел в нем богатство, чужую, да. А тебе сказали, он хитрый, ты так хлоп, и зацепился, да, и пошел в чужую игру. И ты действительно, вместо того, что ты видел в нем богатство, ты услышал другое мнение, и ты свято веришь, и так фуп, и ввалился. Все, ты ввалился в свою программу, и она будет в тебе вот так запущена, и уже работать будет. А смотри, как богатство цепляет человека. Не так давно новость, что там он, по-моему, самый богатый человек вот в мире на сегодняшний день. Кто, Илон? По-моему, его фамилия звучала. Но суть в том, что как только появляется его фамилия, и он самый богатый, тут же внимание. Тык-тык-тык-тык-тык. Все, кто бедный, и все, кто хотят стать богатыми, все, кто уже вынесли на деньги авторитет, хлоп, поклоняются ему, либо ругают его, уже либо... на крючке в чужой игре, ну уже вот им можно грузить лапшу. Вот он, трон создается, и все, и пошла. Да. То есть, на самом деле, вот эта вот фишка, когда... Ну, что за новость, что человек богат? Ну, это не новость вообще, это глупость. Напиши, Рокфеллер богат. Это новость? Но при этом тут же начинается поклонение. Или там Безос богат, и тут же все знают про Безоса. Или там какая жена у кого сколько миллионов отсудила, тут же все знают про жену. Знают, потому что зацепливается внимание, и все, рыбки стоят и ждут кормика. А кормик это не ваш. Но вы уже свое внимание увели из своего дела, из своего бизнеса, и ваше дело сейчас страдает. И самое главное, что вы на самом деле бездельниками являетесь. Да, вы в это время лодырили в зависании, в ожидании, чего вам нагрузят. Да. Вы будете есть этот чужой корм про инопланетян. Да. И будете этих инопланетян ждать, а они появятся. Ну, потому что вы в зависании, вы уже ждете всю ту лапшу, что вам повесят.
Настолько очевидно, что вообще как этого сейчас опять-таки Сухова, по-моему, да, Сухов? Не знаю. Блин, как... Ну, этот с бородкой молодой, что много жен и детей. Но мы с тобой уже говорили. Блин, молодой, но... А, это то, что проскочил, там пидораса... Пардон. Что... Я не знаю, что это такое. Блин, как его фамилия? Да ты сама про него говорила, что есть еще эти ролики смешные про него делают. Нет, это не как? про него. Это я тебе про Стерлигова говорю. Стерлигов. Это я. А я как сказала Сухов, да? Сухов. Но это я этот. Да. Просто его начали прям крутить везде. Знаешь как? Как вот подхватывают, допустим, рецепт кто-то сделал какой-то, да, и уже все там и делают, и уже этот же рецепт ты уже видишь везде. Вот так же раскручивается этот сейчас. Понимаешь, вот вирус схватили, и давай его разносить. Ну вот смотри. От безделья, на самом деле. «АЛЛАТРА» была пошла, уже ушла. А почему мы прекратили подкасты про создание? Вот посмотри, если взять наши подкасты, есть, которые, вот где человек зацепился и ждет, вот когда такие яркие подкасты, да, чем больше ты ожидаешь, тем больше зависания. Оно все равно грохнет, просто позже во времени. А есть, которые прошли такие, ну вот они незаметно прошли, как бы мимоходом. Вот то, что мимоходом, оно все поматериализовано. Все, посмотри, да. В группе уже сколько скидывали, одно за одним идет. Да, Девчонки да. ваши, девчонки Вы сказали вот, вы Да. сделали вот. Ну вот «АЛЛАТРА» пошла прекрасно. Да. Почему этот не пойдет? Да. Вирус надо убирать. Это вирус. Да. Программа. Почему вирус? Потому что, глядя на то, что он делает с женщинами, за это надо нести наказание. Ну, смотри, когда в компьютер попадает вирус, ставят антивирусник, удалив вирус. Вот так же здесь надо. Надо удалять вирус из организма. А с другой стороны, смотри, вот я сейчас сказала, а сама сижу и внутри чувствую. А мне на него глубоко похрен. У меня есть только моя жизнь. Это я согласна. Вообще. Вот абсолютно согласна. Но если пропускать этот вирус, вот знаешь, когда он появился на глазах и сказать, ерунда, то этот вирус в какой-то момент проявится сильнее. Потому что на него-то похрен. Но ты точно так же, как ты, если в организме своем заметила, что ты простыла, образно, да, вот или там прихватила, и не обратила на это, то есть не приняла вовремя вот такие кардинальные такие меры, чтобы хлоп не заболеть, то ты заболеешь. А если ты в самом начале хлоп, знаешь, как стаканом накрыла, то ты и здоров. Ну, тогда это из той серии, когда накрыла, выкинула и забыла вообще. Да, так я же про это говорю. Потому что уделить иммунитет, он должен быть. 1 минуту. И природный интеллект, это как искусственный интеллект. Искусственный интеллект хорошая такая штука, он очень, очень хорошо отзеркаливает природный. Так хлоп, понимаешь, блин, какие возможности у меня, понимаешь? И просыпаешься так сразу. Да. Искусственный интеллект никогда не догонит интеллект человека, проснувшегося. Никогда. Это невозможно. Да. Никогда ничего нет. Нет ничего сильнее жизни. Поэтому природный и интеллект, и искусственный интеллект – это несовместимые понятия. Но только в том случае, когда человек проснулся. А у спящего? А пока не проснулся, он будет поклоняться искусственному интеллекту. А чтобы проснулся, так или иначе, надо, чтобы он был чистым, искренним и в интересе. И по-другому не будет. И когда мы говорим чистым, искренним и в интересе, надо понимать, что таким можно стать только в зеркале. А в зеркале это значит, ты так будешь проявляться среди людей. Потому что именно люди являются твоими зеркалами. Практика зеркала невероятна. Каждый раз она раскрывается все глубже и глубже. И если человек научится видеть себя в зеркале в каждый момент, просто будет ловить кайф от жизни. Но это невозможно, пока психика грязная. Да. А ловить кайф он будет почему? Потому что
когда ты знаешь, что любой человек и любое событие – это твое отражение, то ты знаешь, куда идешь. Ты всегда четко видишь, ошибся. Ну, значит, да, точно за этот угол не надо, надо сюда, да. И так фум-фум-фум-фум, и идешь своей дорожкой, кайфуешь, и при этом в благодарности всем-всем-всем. А не хитро виляешь, да, а в благодарности так, класс, и при этом по пути ты в счастье, то есть ты не заражаешь, да, потому что, понимаешь, что это ты сам, поэтому себе наносить глупо вред. Ты не заражаешь, а ты наоборот делишься, ты счастлив, и там, где ты прошел, там всегда солнце. Да. Там, где я, там солнце. Понимаешь? А не хитро-хитро. Вот оно разное. Когда ты четко так встретился с человеком, послушал, вот благодарю, спасибо, это ж мне об этом. Да? И так хлоп, так тых, и пошел ровненько. Вот это крутая штука из жизни. Слушай, ты сейчас говорила про хитрость, а я вдруг вспомнила тот момент, помнишь, когда наш программист сказал, что у нас была в конце октября атака с попыткой грубым образом взломать Сабришин и скачать семинары, своя система, до всего доступ получить все равно не удалось бы, но частично через взлом человек пошел, да. Но, в принципе, по аналогу идут люди, которые идут по складчине. И вот, опять-таки, с сегодняшним случаем, когда совмещается с обратной связью. Вот смотри, человек, который хитростью, наглостью, еще-то украл. Схитрил, взял, да, хитро, да. Украл, это украл. А теперь смотри, как подсознание. Человек-то шел, я буду развиваться, я буду Я же для этого, да, я брал. Я. А потом, ладно, у того не получилось, а у кого-то там через складчину получилось. А как потом смотреть в глаза? Вот сегодня человек, который писал, который лег, да? Которого бомбануло. Которого бомбануло. А как теперь писать? Ты же пишешь тому, кого ты воровал. Да. Ты же... Как ты в глаза смотреть будешь? Да. И ведь тебе говорили об этом. Причем говорили прямо, ты манипулировал, кричал, топал, визжал. Да? А этот человек ведь считает, что мы глухие и слепые, тупые, да, образно. Почему? Потому что он видит... Я самый хитрый. Что он видит? Но вот я к тому говорю, что ладно, тут все хорошо будет, тут поднимется, все хорошо будет. Не факт. Люди, которые вот сегодня имеют наворованное, да? А как вы жить будете, когда Аллах видит, что вы сало съели? Аллах видит. Аллах видит, это вы сами. Как вы будете дальше двигаться? Даже когда нас не будет, мы сейчас не про себя, даже когда нас не будет, даже когда вы останетесь просто наедине сами с собой, как убрать вот это искажение, которое внесла хитрость? Да это звездец на самом деле. Это человек насрал себе так. Вот я бы не знала, как убрать это. И зная, как это отражается в психике, какой ставится блок есть психики. Возможность есть убрать. Но это это очень надо... Прикинь, знаешь, какая возможность? Я даже не знаю. А я тебе скажу сейчас. Это открыто признаться. Прикинь? Вот просто прийти, посмотреть в глаза, не написать, а посмотреть в глаза и сказать: прости, извини. Извините, девочки, вот такое дело я правда сделала, но при этом все равно же ведь останется последствия, дело-то осталось, и прикинь, это дело совершенное, а значит с этой какахой ты извинился, осознал, да, но, это лежит уже все равно в тебе ядрышком. Это уже лежит, уже насрано, понимаешь, уже все, ты уже обосран. И есть мы или нет нас. И вот так ты сам становятся... себе насрал. Ты создал то ядро, которое будет тухнуть, вонять. И вот так становятся, знаешь, кем? Даже не знаю, произносить ли это. В религии. Вот именно так становятся те самые-самые служители, которые очень-очень служат Богу.
и замаливают грехи. Мгм. Капец. Просто Ложь. я сегодня зависла вот над этой историей как раз. И я понимаю то, что происходит с психикой в момент вот этой вот хитрости. Это... Я даже не знаю, как это удалять. Реально я не знаю, как это удалять. Это можно только отработать через боль. И знать не хочу. И знать не хочу. И не моя боль. Да.